Здравствуйте, а вы занимаетесь установкой каминов? А что нужно сделать для того, чтобы заказать? Когда вы сможете подъехать? Хорошо, жду. Добрый день. Здрасте, Проходите. меня зовут Лев. Мы с вами созванивались по поводу камина. Очень приятно. Мы хотели установить печь-камин, но у меня есть опасения, потому что дом деревянный, безопасно ли это? Это будет абсолютно безопасно. Мы построим вокруг камина защитную стену из кальциликата, а обошьем уже по вашим пожеланиям. Я в этом совершенно не разбираюсь, у меня только есть картинки, как я хотела бы, чтобы это выглядело. Мне очень нравится, когда за камином обшита стена кирпичом. Как это можно сделать? Ну, это, скорее всего, будет не кирпич, это будет специальный материал, типа клинкера, что-то такое. Вот. Мы вам подберем по цвету, вы скажете, какие вам цвета нравятся, и, соответственно, уже на защитную стену просто облицовывается этим клинкером. Отлично, давайте уже начнем, там замерзнет. Ну, мне все, в принципе, понятно. Мы сделаем расчеты и пришлем вам коммерческое предложение, в котором будут уже все цены окончательные вместе с работами под ключ, и они не изменятся. Вот. Если вас все устраивает, мы заключаем с вами договор и после оплаты приступаем к работе. Отлично, спасибо, буду ждать. До свидания. До свидания. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы приехали на монтаж печки. Супер, я вас ждала. Нужна какая-то от меня помощь? Нет, у нас все с собой, машины, инструменты готовы приступить. Отлично, давайте начинать. Хорошо.